Сегодня мы поговорим о том, как заставить амарилис цвести два раза в год. Добрый день, друзья! Рада приветствовать вас снова на канале Яскравого Клуба после долгого-долгого перерыва. Сейчас у нас зима на улице, садово-огородние работы естественным образом сошли на нет, но тем не менее мы стараемся не унывать и выращиваем комнатные цветы. Кто следит за нашими сторис, тот видел, какие прекрасные амарилисы у нас расцвели в офисе. Но прошло, к сожалению, несколько недель, они цветут не очень долго, и вот, вот на сегодняшний день они выглядят вот так. Все, кто покупал у нас луковицы амарилисов, естественно, интересуются, как продлить им жизнь, как заставить их цвести снова, что с ними делать после цветения, потому что отцветают они быстро и потом превращаются вот в такое печальное зрелище. Не поддавайтесь на провокации амарилисов, не смотрите, что у них красивые листья. Эти листья, они вытащат всю силу и всю энергию из нашей луковицы, поэтому мы их должны обязательно удалить. Удалить прямо вот, прямо вот самый-самый. Тут у нас еще сок течет. Это не слезы, и вы тоже не плачьте то же самое, несмотря на то, что такой красивый букет листьев, он никуда не денется, если мы его не срежем. Он будет продолжать расти, но зато никогда больше она у вас не зацветет, будет только листья. Поэтому мы вот так коротко-коротко все срезаем, ну и выбрасываем. Очень скоро место среза перестанет слезиться, постепенно оно засохнет, превратиться в такие коричневатые чешуйки. И что мы должны сделать? Мы должны амарилис нашу луковичку обязательно охладить в течение двух месяцев. Можно вынуть ее из земли, можно не вынимать, но поливать ее в горшке в спящем состоянии. Не стоит. Значит, мы ее должны поставить в прохладное, очень прохладное, но не морозное, естественно. И темное место. Ключевое слово ⁇ темное. Потому что на свету очень быстро у вас вырастут новые листья и толку с этого не будет никакого. Значит, если вы живете в квартире, выбирайте самый-самый холодный угол. Возможно, тот, который примыкает к лоджии, к балкону или даже теплый угол на балконе, который, наоборот, при примыкает к внутренней стене, да? Накройте его старым одеялом, может быть, каким-то старым пальто, сверху подушкой, чем-нибудь таким, чтобы температура была холодная, но не ниже нуля. И пусть там он постоит, ну месяца два постоит пускай. Вот. Или если у вас нет балкона, если у вас есть погреб, прекрасно, отнесите его туда, там будет как раз и холодно, и темно, все как положено. Если у вас нет балкона в квартире, выберите самый холодный и самый темный угол. Может быть, это даже будет тамбур, какой-то предбанник. Вот. И опять же, обеспечьте темноту и забудьте на два месяца про свои амариусы. Потом через два месяца вы их достаете на свет, тепло, начинаете аккуратно поливать, не сильно, но по чуть-чуть. И тогда появятся листья, и по идее должны появиться и новые стрелочки, и он снова расцветет. Возможно, сначала появятся листья, потом стрелочки, возможно, стрелочки, потом листья. Ну, это как, как луковица уже заблагорассудится. Вот. Главное, чтобы она хорошенечко-хорошенечко выстоялась в темноте и в холоде, отдохнула, набрала сил для нового цвета. В общем, когда пока уже дело сделано и вы выбираете себе место, где вы будете хранить ваши постриженные аморилисы, тем временем ставьте лайк на это видео, подписывайтесь на, на наш канал, нам будет очень приятно. И ждем ваших комментариев о том, как у вас цвели амарилисы, что вы после этого с ними сделали. Расскажите о своем опыте. Пока я готовилась к этому видео, я вообще вспомнила историю о том, что моя любовь к комнатным растениям, в частности, и к садоводству вообще началась именно с Амарилиса. Еще когда я училась в школе, я ходила на английский, и вот мой путь пролегал мимо обувной мастерской с огромной витриной, как ни странно. И вот в этой витрине стоял необыкновенной красоты, как мне тогда казалось, красный цветок который цвел посреди зимы. Вот в январе, в феврале он расцветал, и каждый раз я шла, и он меня замара... завораживал. Я останавливалась возле этой витрины и любовалась этим цветком. Я вообще не знала, это еще были времена до интернета. Вот, я не знала вообще, что это, как это называется. Потом я показала его своей подружке, она говорит, у моей бабушки есть такой, я тебе подарю луковичку. И вот этот дикий предок нынешних красивых гибридных амарилисов, он есть у меня до сих пор. Конечно, он не идет ни в какое сравнение с тем, что вы можете сейчас купить в нашем интернет-магазине с вот этими огромными луковицами, которыми даю, которые дают огромные и очень разнообразные цветы. По нынешним меркам он очень скромный. Но вот ему уже больше 20 лет, и каждый, день, каждый год зимой он продолжает цвести. Я его храню и переживаю и он там по чуть-чуть размножается, уже конечно не очень хорошо, но тем не менее, знаете, это как у меня отправная точка моего.